Представьте, только что ваша любимая команда выиграла Кубок Стэнли. Тысячи фанатов сходят с ума, а игроки поднимают над головой главный трофей в хоккее. И вот он, сияющий серебряный кубок, получает вмятину прямо в первый же вечер празднования. Именно это и произошло после заключительного шестого матча финала розыгрыша Кубка Стэнли. Флорида Пантерс второй год подряд стала чемпионом. Третий к ряду путь за трофеем выдался крайне тяжелым. Настолько, что кто-то из хоккеистов не удержал серебряную чашу, на ободке появилась трещина. Хранители кубка на это лишь улыбнулись. Каждая вмятина — это лишь часть истории. И действительно, трофей пережил столько событий, что живет с вмятинами, как некоторые люди с татуировками. Всем привет, это Спорткаст НХЛ и я, Сергей Хомяков. В этом выпуске я расскажу вам об истории приключений Кубка Стэнли, от покупки в 19 веке до безумных вечеринок, различных курьезов, визитов в Москву и разных добрых дел, которые хоккеисты совершали с трофеем. Как всегда, попросим вас поддержать нас своими лайками и комментариями и обязательно подписаться, чтобы не пропускать интересный контент о Национальной хоккейной лиге. А после просмотра этого видео загляните в закрепленный комментарий под выпуском, чтобы первым получить подарки от наших друзей. Но прежде чем мы вместе пройдемся по шальному маршруту приключений Кубка, давайте на минуту отмотаем пленку к самому началу. В 1892 году лорд Стэнли Престон, генерал-губернатор Канады, покупает в лондонской ювелирной лавке G.R. Collis & Co. небольшую серебряную чашу за 10 гиней, примерно 50 канадских долларов того времени. Он задумывал ее как переходный приз для лучшей хоккейной команды Доминиона, а уже в 1893-м эта чаша достается Montreal Amateur Athletic Association. Именно так рождается дух соревнований, который за последующие 130 лет превратит аккуратную вазу в символ самой изматывающей спортивной весны на Земле. Вообще, непосредственно об истории появления розыгрыша Кубка Стэнли у нас на канале был соответствующий выпуск. Если не видели его, обязательно посмотрите. Кстати, нынешний вручаемый кубок — это не та самая изначальная миска. Исторический оригинал давно на покое, на пьедестале в Торонто, а в делах с 1963 года презентационный кубок, у которого есть еще и музейный двойник для экспозиций. А вот теперь хроника чудес и неосторожностей. 1905 год. Команда Ottawa Silver Seven празднует так, как праздновали в начале 20 века. Шумно, бесцеремонно и на улице. Как вдруг кто-то из игроков решил пнуть чашу в сторону замерзшего канала Ридо. Трофей нашли на утро, кубок отделался вмятиной. История настолько неправдоподобная, что ее десятилетиями пересказывают как байку, но следы похождений подтверждены, и именно с этого эпизода начинается биография нашего серебряного героя. Спустя пару лет случилась история еще смешнее. Хоккеисты Montreal Wanderers после фотосессии забыли кубок в студии. Хозяйка решила, что это красивая ваза, и посадила в него цветы. Несколько месяцев трофей простоял как цветочный горшок, прежде чем его вернули хоккеистам. Следующая история произошла в том же Монреале, но уже с более привычными нам Canadiens. В 1924 году игроки после победы отправились на банкет. По дороге машину начало трясти, и парни решили поменять колесо. Вышли из автомобиля, а кубок, чтобы не повредить, аккуратно воткнули в сугроб. Когда хоккеисты закончили с машиной, запрыгнули обратно и помчались отмечать победу. И представьте картину, игроки уже почти приехали на праздник, и вдруг кто-то кричит: «Эй, а где кубок?» Пришлось возвращаться. К счастью, он так и стоял в сугробе. В 1940-м трофей в шестиматчевом противостоянии с Торонто Мэйпл Ливс выиграли хоккеисты Нью-Йорк Рейнджерс. Благодаря победе клуб смог погасить ипотеку за Мэдисон Сквер Гарден, а отпраздновать решили с огоньком, в буквальном смысле. Победители сожгли квитанцию о последней оплате в чаше кубка. Затем команду преследовала череда неудач. Журналисты и болельщики все чаще стали говорить о проклятии, вызванном неуважением к трофею. Оборвалось оно лишь в 1994-м, спустя 54 года. Отмечали с огоньком и хоккеисты Торонто Мэйпл Ливс. В 1962 году они собрались на пикник у костра, и кто-то под градусом победы уронил кубок Стэнли прямо в костер. Трофей тогда серьезно повредили и отправили на реставрацию. Благо, Ливс проклятия удалось избежать. Команда праздновала победу в двух следующих розыгрышах, но к кубку хоккеисты относились уже более трепетно. Особые отношения у кубка Стэнли и с водой. Первая история из тех, что дошли до нас, случилась в 1986-м. Молодой и весьма перспективный вратарь Патрик
Руа показал невероятную игру в плей-офф. С ним матчи на вылет для канадиан стали легкой прогулкой. Талантливому Руа вручили Conn Smythe Trophy, а через несколько минут он поднял над головой свой первый кубок Стэнли. Его эмоциям не было границ, и пострадал на вечеринке, конечно, серебряный трофей. Патрик уронил его в пруд, кубок удалось выловить, а Руа урок усвоил и в следующие годы проводил время с чашей без инцидентов. Спустя 5 лет на трон пришли пингвины. Та команда строилась вокруг Марио Лемье, игрока, который к своим 25 годам собрал почти всю коллекцию личных наград. И фокус нападающего был, конечно же, на Кубке Стэнли. О том, как собирался чемпионский пазл того Питтсбурга, мы подробнее рассказывали в выпуске об истории Пингвинс. Что же касается празднования чемпионства в 92-м, то отпуск у Питтсбурга выдался жарким. Так, в один из дней Марио Лемье и Фил Бурк решили поплавать. Конечно же, вместе с кубком. И уже на вечеринке хоккеистам Пингвинс стало интересно, сможет ли чаша остаться на плаву вместе с ними. В итоге 15-килограммовый трофей ушел на дно бассейна за 10 секунд. Кубок Стэнли благополучно достали, и, к счастью, в этот раз ему даже не потребовалась реставрация. В 1999 году Кубок Стэнли впервые в своей истории завоевал Даллас. О той команде на нашем канале, кстати, тоже есть выпуск. Победе в плей-офф радовался весь Техас, а сильнее всех сиял нападающий звезд Ги Карбона. На закате своей карьеры он выиграл уже 3-й кубок. Вероятно, про историю Лемье и Бурка он не слышал, или наоборот, решил последовать их примеру и даже переплюнуть их, ведь тоже решил отправить трофей в воду. Но спуститься из номера к бассейну Ги, видимо, был не в состоянии, поэтому решил метнуть кубок прямо с балкона. Форвард промахнулся, трофей рухнул на плитку и получил огромную вмятину. И вы, наверное, спросите, как такое могло происходить, если Кубок Стэнли постоянно охраняют? А все дело в том, что так пристально защищать трофеи стали только в 95-м, и случай с Ги Карбона скорее исключение. С середины 90-х вместе с Кубком Стэнли почти всегда путешествуют двое сотрудников зала хоккейной славы. Те самые джентльмены в строгих костюмах и белых перчатках, которых вы видите на фотографиях. Чаще всего это Фил Причард и Майк Болл, так называемые няни трофея, и к их появлению немного причастен легендарный хоккеист Марк Месье. Эта история началась в 87-м. Эдмонтон в своем праймовом составе с трудом в финале одолел Филадельфию в 7 матчах. Для нефтяников это был уже 3-й кубок, и праздновать его завоевание пошли в стрип-клуб. Спустя 7 лет, в 1994-м, история повторилась. Хоккеисты Нью-Йорк Рейнджерс сняли свое проклятие и, наконец, выиграли Кубок Стэнли. Капитаном Рейнджеров тогда был Марк Месье. После триумфа он, как и ранее в Эдмонтоне, повел команду за собой в стрип-клуб, конечно, прихватив с собой Кубок Стэнли. В 1995-м родилась традиция отдавать Кубок Стэнли каждому игроку на один день в личное пользование. Раньше такой нормы не было, хоккеисты делали это неофициально. С того момента теперь существует четкий регламент, а у чаши появилась охрана. И с введением такого правила жизнь Кубка становится более насыщенной, но куда менее опасной. В 1997 году происходит особенное событие для России. Кубок Стэнли впервые прилетает в Москву. Детройт Ред Вингс выиграли его благодаря своему главному оружию — русской пятерке. К огромному сожалению, празднование омрачила автокатастрофа, в которой пострадали защитник красных крыльев Владимир Константинов и массажист команды Сергей Мнацаканов. Из-за трагедии как такового празднования и не получилось. Однако Вячеслав Фетисов заблаговременно озаботился о путешествии трофея в Россию. В своей книге «Овертайм» он вспоминал, что уже после того, как Детройт повел в серии с Филадельфией 2-0, он обратился к комиссару НХЛ Гарри Бэтману с вопросом, можно ли привезти Кубок Стэнли в Россию. «Мы подумаем и попробуем решить этот вопрос», — ответил тогда глава лиги. Фетисова поддержали владелец Детройта Майк Ильич и главный тренер команды Скотти Боуман. Так, 16 августа на Красной площади с трофеем появились Игорь Ларионов, Вячеслав Фетисов и Вячеслав Козлов. К сожалению, русская пятерка не собралась в полном составе. Константинов лежал в больнице, а Федоров не полетел в Россию со своими соотечественниками из-за развивающейся саги с клубом по новому контракту. В 98-м Детройт снова выиграл трофей, а форвард Red Wings Крис Дрейпер рассказывал, как его новорожденный, почувствовав таинство крещения, перепутал чашу с горшком. Хранители, вздохнув, отвезли чашу на тщательную мойку, серебро выдержало и это. Тот год Кубок Стэнли в Россию никто не привез. Зато в 2002-м, когда Детройт еще раз стал чемпионом, до Москвы с трофеем добрался и Федоров, а вместе с ним Ларионов, Дацук и защитник Максим Кузнецов. К сожалению, Константинов все еще продолжал проходить реабилитацию, и в Россию в будущем
будущем уже не возвращался, оставаясь жить в Мичигане. Отдельного внимания заслуживает нападающий Джо Ньюендайк. В 99 году после триумфа с Далласом он потратил половину своего дня с кубком, чтобы отвезти его в Корнеллский университет и дать возможность прикоснуться к нему своему слепому профессору Дэниелу Сислеру. А в 2003 году Ньюендайк выиграл Кубок Стэнли с Нью-Джерси и снова привез его в Корнелл, чтобы собрать средства на лечение своего бывшего товарища по университетской команде Майка Толмана, прикованного к инвалидной коляске. В 2018-м Вашингтон Кэпиталс во главе с Александром Овечкиным и праймовым Евгением Кузнецовым выиграли для столицы США первый и пока единственный Кубок Стэнли. Александр Михайлович купался с ним в фонтане, затем отвез в Москву, а Кузя показал трофей жителям своего родного Челябинска. Теневой герой той команды, Деванта Смит Пелли, забросивший в финальной серии с Вегасом 3 шайбы, приехал с кубком в детскую больницу в Торонто, а Брент Коннелли посетил дом престарелых, порадовав стариков, после чего отвез трофей на каток молодежной команды, в которой он начинал заниматься хоккеем. Но самая трогательная история с Кубком Стэнли случилась через год. В начале регулярки сезона 18-19 защитник Сент-Луиса Колтон Парейко во время визита в детскую клинику познакомился с Лайлой Андерсон. На тот момент девочка боролась с редким и опасным заболеванием – гемофагоцитарным лимфогистиоцитозом, нарушающим работу иммунной системы. Между ними завязалась настоящая дружба. Они переписывались и поддерживали друг друга на протяжении всего сезона. Когда Лайла проходила сложные медицинские процедуры, Парейко посвящал ей победы в матчах. Поддержка команды стала для Лайлы настоящим подарком. После успешной пересадки костного мозга врачи разрешили ей посещать игры. Видео, где мама сообщает Лайле о возможности посетить финал западной конференции, стало вирусным, а девочка стала настоящей звездой. В итоге блюзмены, которые в январе были на последнем месте в регулярном чемпионате, в июне в 7 матчах завоевали Кубок Стэнли, первый в своей истории. После триумфа Лайлу пригласили на лед. Вместе с Колтоном Парейко она подняла над головой заветный кубок. Защитник опустился перед девочкой на колено, позволив ей прикоснуться к трофею. Завоевав Кубок Стэнли с Сент-Луисом, Владимир Тарасенко привез его в родной Новосибирск к местным хоккейным болельщикам. 2 года спустя Андрей Василевский устроил с кубком автопробег на кабриолете в Уфе и классический открытый показ на Уфа-арене. Михаил Сергачев, кроме самой арены, отправился с трофеем в парк и в школу, где он учился. А Никита Кучеров провел часть дня с кубком в кругу семьи в Москве и привез его на встречу с воспитанниками и тренерами хоккейной школы «Белые медведи», где он провел свои детские годы. Все это уже давно стало привычной традицией. Из последних трендов: обладатели трофея спят со своей наградой, сажают в нее детей или животных для необычных фото, кормят питомцев или накладывают поесть себе. Например, Александр Овечкин угощался черной икрой, Фил Кессел хот-догами, Владимир Тарасенко вместе с детьми отведал хлопья с молоком, а Евгений Кузнецов предпочел большую порцию пельменей. Александр Барков, впервые выиграв Кубок Стэнли, взял его с собой в баню. Каждый год Кубок Стэнли подкидывает нам новые истории. Смешные, трогательные, иногда нелепые. И именно это и делает трофей живым символом хоккея. А напоследок я расскажу вам еще пару необычных историй. Однажды Кубок Стэнли провел некоторое время с грабителями. 5 декабря 1970 года произошла первая известная кража трофея. Преступление было совершено в зале хоккейной славы в Торонто. Воры похитили кубок, Conn Smythe Trophy и Bill Masterton Trophy. Позже представители лиги говорили, что была украдена не оригинальная чаша, а ее копия, используемая для презентаций. А вот оригинальность Conn Smythe и Билла Мастертона признали. Их уже спустя пару недель вернули, а вот чаша затерялась. По одной из версий, только через 7 лет похитители выставили ее у дома одного из полицейских. Так главный хоккейный трофей вернулся домой в Торонто, где в 1977 году история с ограблением чуть было не повторилась, но операцию сорвали, а злоумышленников арестовали. В 1984 году в НХЛ произошел скандал. Кубок Стэнли, конечно, опять в центре внимания. Питер Поклингтон, владелец клуба Эдмонтон Ойлерс, решил увековечить память своего отца, добавив его имя на трофей. В НХЛ узнали об этом нарушении уже после того, как имя было нанесено на кубок. Впоследствии имя Безила Поклингтона, не имевшего никакого отношения к команде, было перечеркнуто. Руководители НХЛ поручили нанести 16 крестиков, и после этого инцидента лига ужесточила контроль за процессом гравировки имен. А теперь вы знаете чуть больше о приключениях Кубка Стэнли. Пишите в комментариях, как бы вы провели день с трофеем, и какие истории из нашего выпуска вам показались наиболее сумасшедшими или наоборот трогательными. Не забудьте поставить лайк, так вы отблагодарите нас за работу, и обязательно подпишитесь, чтобы не пропускать интересный контент о Национальной хоккейной лиге. Новый сезон уже очень скоро. Это был Сергей Хомяков. До скорого!